Так, всем привет! Сегодня будет вот такое видео по проблемке с нашим котлом вот Сеул Мастер-Газ от Мастер-Газ. У него такая интересная проблемка, наверное, многих такая волнует. То есть при включении, то есть вот мы его включаем, вот, зажигается он у нас. И вот так вот он у нас тарахтит. Слышно, да? При запуске. Вот. Сейчас я вам расскажу, что мы можем сделать с этим и в чем эта причина. Выключаем его. Снимаем крышку. Приступим. В общем, сняли крышку. В общем, это у нас отвечает такая причина от повышенного пламени при запуске. То есть у нас вот тут вот регулировка есть под отверточку. То есть у нас получается повышенное пусковое пламя. То есть максимальное пламя надо просто маленько уменьшить. И особенно если сделано вот в такую трубочку. Обычно отопление у нас 25-я трубочка идет. То есть проход воды как бы не совсем большой. А пламя у нас большое. То есть мы берем отвертку и убавляем его. На чуть-чуть хотя бы. Потом, если будут также продолжаться у нас скачки, но я вот здесь маленько уже подкрутил, нужно отрегулировать минимальное пламя, так как у нас максимальное у нас убавляется болтиком, а минимальное вот здесь. И минимальное, если будет завышенное, оно у нас тоже также будет отвечать за эту же гул. Поэтому нам нужно будет его маленько-маленько убавить. То есть вот, сейчас я вот убавил, запускаем его снова. Все, вот он уже тихонько. Пламя у нас там горит. Вот такая вот у нас бывает причинка у этих котлов. То есть маленько-маленько он все равно гудит. Так, ну вот такое будет короткое видео. Может, кому полезно будет. Все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.